Катя, я сегодня я расскажу про мой блог. Я сегодня зарегистрировалась в блог, да-да, наконец-то. Сколько все ждали. Ура, Катя уже зарегистрировалась в блог. Посадка не вникает? Наконец-то поняла, что ей надо посадить в блоге. А -а -а. Наконец-то Катя какой-то зеленоч проснулась. <звы> Это стало сегодня. Ну, я там и теперь Я сейчас все мои секреты, потому что я мой дорогой ютуб про меня не знает. Я там пишу все. Внизу ссылочка на этот блог. Конечно же, я спочатку я вам сюда кидать ссылочку, потому что это может мои подружки смотреть, а все-таки это не я, там мои секреты, то, что знают, и они и не знают. Ну, сегодня там не дуже богато написала, а все-таки там мы все это будут, як-ни-як-як, як, як. и я была дуже рада в прикольно. Ты сейчас ты маєш свій блог, і ти розкриваємися йому, розкриваємися далі, ніж своєї мамі. Ближче на, це дуже приємно. Ну, это очень классно, у тебя такой сум, а что-то случилось, но ты не рассказываешь никому, никому, и, и, и это у тебя даже, а ты хочешь кому-то раскрыться. Ну нет, я не хочу, ну хочешь кому-то раскрыться, но що что тебя там, что-то, а блог... Це можна писати йому, це розкривається, це дуже класно. Я була дуже рада, коли свій блог стала. Я там пишу, я все розказую про себе. І там в мене кожен раз її дійшли аж легше стоїть. Так приємно в реалі. Сначала думала, что плохо-то и на тебя. А потом сообразила. Наконец-то ты, Катя, сообразила. Так. Да. Этот звук всегда когда Катя сообразила. Катя думай, Катя думай, Катя думай, Катя думай. И наконец-то моя улюбленная. Ну, я так то придумала. Я так не, не знала. Или мне зарегистрироваться в логине Нет. Над моей головой стоял большой знак питания, который вы сейчас видите. А потом Катя перетворилась в какого-то с врагами, которые я за эти И как не надела, полюбила ты блог, полюбила ты блог, я его люблю. И когда я буду исповедовать про свой блог, надо мной всегда будут париться сердечко. Я просто обожаю свою И делайте, что я про него сейчас так говорю. Вот мой торт. Я сейчас его откусываю. Его нет. Я его сняла. Сегодня я же порассказываю пару моих новых анекдотов. Удила. Я их придумала с её величием, с своей большой баской. Очень божедь дать, это башка. Дай дать пищи и свободой башая. смеетесь, что здесь такого смешного? Это уже старый перебор. Мне нравится свой блог. я не знаю, я могу анекдоты рассказывать. Да-да, анекдоты. А, я там. А, а точно. Про анекдоты. Это натвитель кей. Стало киплым. Слушайте новый. Слухайте, Слухайте анекдот. Вчора в день пришла см. Я живу в будинку напро... напроте. Давай познайомимся. Я відповіла, що живу навпроти моргу і мене лякають такі знайомства. А дивно, то що ви сміх засміяти, ви маєте раз посміхи. Це мене надихає. Дивити другий. З, особисто, до, з особистого досвіду, якщо коли небудь побачите падаючий під коня кактус, наливіть його. Нехай сука падає.

А какая разница? Все одно. Все одно. Завтра назад вести. <плев> Что ж, на этом наше видео закончилось. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем ба-бай, бай-бай. Что вы еще смеетесь? Я не понял, что я такое смешного сказала? Сразу сказала, что я Байрбай. Что вы опять смеетесь? Я не понимаю. Всем пока. А <связать> <связать> что я смешного Сказал Нормально. Пока. Смотрите, это смех, я извиняюсь, но доедает. Подумайте, что у меня над головой, может, и сердечко летать, и может над головой рожки появиться. Ха-ха-ха! Ха-ха! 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 ха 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 хо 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 Если я вас и вам скажу, что я вот на вас обидел, вы дальше смеетесь. Заткнитесь. Ну что, это был мой веселый анекдот. Давайте все вместе над ним посмеемся. Всем пока ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал!